тут я снова вспомнил про Макчаха, где я с разбитым глазом, улица, фонарь, аптека. Меня уносят пятеро за угол клуба где-то. Ты тогда испугался, страх погубил человека. Я тебя понимаю, брат, оправданий не надо. Ты такой хрупкий, а их пятеро на меня гадов. Зачем не надо, вдруг они прибили тебя там. Помяли личико твое, красиво бородатый. Это тогда я удивлен был, слышишь? Смотрите, меня избивают, ты стоишь как зритель. Ты мог хотя бы подойти, посмотреть на это. Если ты знал, предупреди. Продал вам белье разбитый, там стою. Где-то пятеро вокруг, суки, выйдет сейчас мой друг. Мы вас вынесем в пизду, вам выберем судьбу. Вам испортить маникюр, но он вышел и стоит, как береза на ветру. Вот это будет шоу. Можешь побить меня с ними, если захочешь, но а то стоишь так в стороне, как не свой ты тут. Ну кому нужен такой старый бушный друг? О-о-о.